Здравствуйте, меня зовут Насыр Фаят, я из Казахстана. Я учусь в Белорусском государственном медицинском университете, и сегодня я прочитаю стихотворение известных русских поэтов. Дым табачный воздух вывел. Комната, глава в Кручемыховском аде. Вспомни за этим окном впервые, руки твои иступленно гладил. Сегодня сидим, вот сердце в железе. День еще, выгонишь, может быть, из рукав. В мутный передний долго не влезет, сломанная дрожью рука в рукав. Выбегу, тело в улицу брошу я, дикий, обезумлюсь отчаянием и сейчас. Не надо этого, дорогая, хорошая, дай простимся сейчас. Все равно любовь моя, тяжкая гиря ведь, висит на тебе, куда ни бежала. Дай хоть в последнем крике выребить горечь обиженно жалоб. Если быка трудом уморят, он уйдет, разляжется в холодных водах. Кроме любви твоей мне нету моря, а у любви твоей плачем не вымолишь отдых. Захочет покоя уставший слон, царственно ляжет во пожаренном песке. Кроме любви твоей мне нету солнца, а я и не знаю, где ты и с кем. Если б так поэта измучило, он любимую на деньги бы славу выменял, а мне ни один не радостен звон, кроме звона твоего любимого имени. И в пролет не брошусь, и не выпью яда, и курок не смогу над виском нажать. Надо мною, кроме твоего взгляда, не властно лезвие ни одного ножа. Завтра забудешь, что тебя короновал, что душу цветущую любовью выжег, и суетных дней изметенный карнавал растреплет страницы моих книжек. Слов моих сухие листья ли заставят остановиться жадно дыша, дай хоть последней нежностью выстелить твой уходящий шаг. Ведь мы с тобой сыграли в города, ты уехала в свой, а я в свой. Сыграли по-взрослому навсегда, думали, все уляжется. По ночам ты слышишь вой, тебе не кажется. Ведь имя твое заветное, твоя мимика, к тебе моя безответная лирика. Я пью чай без сахара, так как я его рассыпаю, пью, не разбавляя ром, думаю о тебе перед сном, но не засыпаю. И я вношу в список желаний, читая неизбежности, по утрам видеть твое лицо, чуть-чуть вытянутое от нежности. И я прошу тебя, будь, пожалуйста, послабее, будь, пожалуйста. И тогда подарю тебе я чудо запросто. И тогда я вымахну, вырасту, стану особенным. Из горящего дома вынесу тебя сонную. Ты сама готова спасти других от уныния тяжкого. Ты сама не боишься ни свиста пурги, ни огня хрустящего. Не заблудишься, не утонешь, зла не накопишь. Не заплачешь и не застонешь. Если захочешь, станешь плавной. Если захочешь, ветреной. Если захочешь, мне с тобой такой уверенной трудно очень. Хоть нарочно, хоть на мгновение, я прошу, робея, помоги мне в себя поверить, стань слабее. Спасибо.